Ну, э, в общем-то, э, я разговариваю с Денисом Дукасовым, да, э, команда Донбасс. И э, это была очень интересная игра против э, команды Софт и победитель. Сразу гарантированно с медалями оказывался, сразу минимум серебряные и бронзовые медали уже были. Вот, и проигрыш э, по... Э, шестиметровым ударом. Как вообще оцениваете вот э, сезон и насколько он э, для вашей команды оказался интересным, полезным? А сезон э, оцениваю довольно-таки неплохо, так как это первый наш опыт был в этом турнире в чемпионате Харьковской области. Поэтому ну ничего, по пенальти проиграли, все еще впереди. А, как вы считаете, вот команды, которые встретились, между собой ну скажем так насколько для вас это был сложный соперник допустим если бы была гравировка или сразу к вашим я считаю что здесь все одного уровня команды поэтому нам было бы комфортно играть с любой соперником. ваше мнение Insoft способен занять первое место Думаю, нет Хорошо. Будем болеть за Семена Панчишена. Хорошо. И скажем так еще один вопрос: как команда, ну возможно собирается функционировать, то есть с точки зрения молодых игроков как-то? Да, мы сейчас занимаемся подбором молодых игроков. То есть, у нас есть уже наметки поэтому скоро все увидите. Чемпион. Мы желаем вашей команде успехов и, естественно, поблагодарим за хорошую игру, очень хорошее участие и достойное представление вашей команде. Спасибо. Большое. Спасибо.